соскучились, что ли? Вообще офигенно. Есть. Съел, не надо. Там труба, осторожно. Все? До стенки дошел? Нет? Там труба. Нет. Поймал. О, Вон, ведро. О, это А давайте его котам отдадим. потихоньку только. Рыжий. Крайний раз уже это чистил, это, аквариум вот этот, вынимал его, я воду вылавливаю, и это, Георгий вон черный ждет. ой, блин, из трубы Как? выловил. Вон, Вот это, смотри. видишь, он настоящий желтый, красный плавника. Какие красивые. Хотят? Вот белые. Он темный. Мы наловили, видимо. Георгий, Белые были? ты давай сачок ты хоть сюда, дай, Георгий. Георгий, иди черныша угости. Смотри. Смотри. Да смотри, идем. Георгий, идем сюда. Вот маленький. Возьми маленького, возьми. Иди бери. Георгий, давай сюда сачок, что ты дурака Георгий, валяешься? иди черного угощай, ну. Вот он рыжий здесь. На. Сюда. На. Куда ты? Он отвлекается на слово рыбу. На рыбку. А ты? О, какие большие. Да. У вас меньше? Ты. О, ракушка. Ракуха. Что, миди? Это как морепродукты? Да. Они тут на кому рыбку. Да не надо, он же съел, не надо. Сердце бьется, капец у него. Возьми ручки. Мой пусячечек. И такой пусечка. Георгий. Положи его на ручки себе. Положи на ручки. Вот так вот любит. Вот так вот. Ты, Георгий, Сейчас. не хочешь отцепляться еще. А, Рыжик, поддень его лапу. Да не надо, не надо. Надо. Ну, Да не надо, Георгий, ну убери. Что такое? какой пусечный. он тебя вообще слушает? У него выбора нет. Да, он закрутился еще. Нет выбора. Почуял свободу, но потом опять. Какой Китя. На плавнике, оказывается, это там. Типа крючка, что ли? О, ничего себе. Давай ему. Да блин. Георгий, ну ты помилуйся. Я тогда как откачаю воду, что ли? Помогите люди, Георгий. Помогите. Ну. Капец, там рыба, может, там воды налить отсюда? Бегает какой-то, Какой пузечка. бежал. Пузечко, ты мое. Обреченное лицо. Помогите. Поверни лапками ко мне, пожалуйста. Еще раз космевать. О, вообще офигенно. Он прикрывает главное, вон у него такая Стой, волна. вот так держи. Все, поймал. Спасибо, Георгий. Классно. Погоди. Ай, махай лапкой. Черный трос. О, рыбку потащил. От моего взора утащил рыбу. Вон, смотри, и завидуй. Вон, смотри, и завидуй. Или что ли? Хвостик зажал, так мило. Волыну убери, давай, говорит, поговорим. Какой красивый. Ой, еще вот так вот Возьми его можно. нормально. Вот так вот. чтобы он- Смотри, Ты такой красивый. смотри, вот так вот. Один припухнулся вон кого. Ой. Они все садятся. Вот и сломали. Да. Думают, подать хотят, что ли? Я один раз в этом пруду покупался. Да.
Потому что они очень любят это делать. Они, если там открывается еще как у них, журчит, значит он рыбу, это их чистит. Это всегда. Поэтому. Идите сюда, котятки, вы не сможете устоять. Ну, это как... Боишься хватать? Вот, подорожник. Маленькая есть? Они сейчас двигаться будут. Ну ладно. Они не двигаются, они сдохли. Они уже все, Они сдохли? наверное. Не сдохли. Они же долго уже были. Вот я что за хвостик. Делаем контент. Я снимаю, давай. Ну-ка. Давай, делаем. Внизу черный. Смотри, пусечка, иди пусечка. Держи. Ты рыбу глотай, ну ты. Ой, не могу, ну ты такой. Я погоди. Переверни кастрюлю, он так возьмет. Это обычный поплавок. Ну, скорее всего, рыба, потому что мертвая она. Не хочет. Давай, рыжик. Зачем, Георгий, забери его. Зачем ты так делаешь? Ну, чтобы это... Георгий, иди под зонт. Иди сюда, иди под зонт. Георгий, смотри сюда. Рыбу грызет. Мухи собираются. Деловые, ничего себе. Ага. Так я сейчас или в магазин куда-нибудь съезжу, только заезжаю, открываю эту калитку. Дверь, они уже стоят так ждут. Что купил? Нет, рыбу ждут они. А, рыбу? Я им это ротан или такой окон, который живой чистит. Я им сразу отдаю. И они это сходу. Черный, кажется, этот меньше боится. Он хотел гладиться, а рыжий вообще не гладился. А рыжий толстый гладится. Да, у него летний вариант Лишний одежда. облегчился. Там рыбку. И рыбку просит. Ну, такой воротничок красивый. Маленькую. Дуль, может дашь им рыбку маленькую? Нету, я маленьких туда выпустил. Он просит, он... Байка такая есть. Если рыбу поймал, а ее не использовал, то клёва не будет нового. Родственники собирались с этими на лодке. Там не Тиньково, Гудзенский район. Там вот пруд хороший, пьет хорошо, но берега такие, что там вот с берега ничего не возьмешь, вот это. Вот. Сейчас уродцы есть у меня. Уродцы этот, накапливал, спал дома.